Здесь ремонт у нас помещения типа как офисного, тату-салон. Делаем отделку. Стены из клинкерной плитки заказчик решил сделать. Вот как это все выглядит. Такая вот плитка, где-то частями положена, где-то нет, есть трещины. Вот здесь полы просто будет линолеум обыкновенный. Вот небольшое помещение, примерно 36 метров, из 3 комнат, из них мы делаем только 2. Вот, демонтаж сделан, плитка сделана, почти вся. Завтра все сделаем, да? Вот. Короб делаем для батареи. В общем, дальше буду снимать, как это будет дело продвигаться. Так, стены смотрим здесь же. Закончили укладку плитки. Сегодня какое число? 11 февраля 2016. 13, да? 13 февраля 2016 года. Вот, значит, подготовили под затирку стены, ну вот, и под штукатурку. Клинкер положили так обломанным образом, да, специально захотел так заказчик. Вот, и прогрунтовали остальные стены, сделали вот сейчас короб для вот этой вот ниши под батарею. Вот. Дальше обшили гипсокартоном здесь батарею. Так, сейчас включим свет здесь. Вот, батарея, сделали коробок, батарея дальше обошьется сеткой. И здесь все декоративной штукатуркой по стенам прям нанесем. Вот, полы пока ничего не делали, вот уже на этой неделе будем начинать делать полы. И затрем швы стен. Они, наверное, будут вот примерно как сейчас выглядят, только заполненные затиркой. Вот. В этой комнате будет покрашено вот стены только. Сейчас здесь просто склад материалов. Вот. Ну все, до следующего видео. Так, 26 февраля записываю видео с объекта по отделке вот сейчас. Тату-салон. Так, что у нас произошло за это время? Вот эти стены покрасили, значит, в этом комнате. Сейчас вот заставлена разной мебелью, не совсем видно. Вот, значит, сделали откосы. Дверные коробки сняли, откосы. Закончили клинкерную плитку укладывать на стены. Вот, сейчас это видно вот тут. Уложили также на пол такой вот кирпич, типа декоративная плитка. Ну, в общем, по сути, это кирпич керамический. Вот. Подготавливаем стены под декоративную штукатурку. Вот, устанавливаем розетки сейчас. Вот. И, грунтуем, в общем-то, стены все под декоративную штукатурку. Вот, дальше укладываем в пол, все это грунтуем, красим и ставим плинтус, в общем-то. Вот, но это уже в следующих видео. Before I could talk, 'cause I'm the king. Yeah, I'm the king. I'm the king. A king cry baby with a tear in my eye.
3 марта. Вот самый финал нашего объекта тату-салон. Я просто видео снимаю. Вот, здесь мы закончили сейчас ремонт. Буквально только что. Ну вот, покрываем последнее, что пол лаком кирпичным. Вот, и уже вот финальная уборка. Так, сейчас выглядит вот так вот стены. Уже декоративные повесили разные предметы. Такой вот череп тут висит. Лампы освещения все повешены. Еще одна маленькая комната. Вот в ней то же самое. Пол. Сделали тут короба, стены, повесили балки. На потолок вот такие